дорогие телезрители! В эфире Kidsville ТВ И сегодня мы поздравляем замечательное... Э, позд... Празднуем замечательное событие. День рождения нашей дорогой Ольги. Прошу вас подняться. У нас сегодня в зале Мелиса, Дана, Саша, Артём, еще один Артём, Настя, э, Влада, Владислав, э, Дана... Тарас, Артем еще один, Максим. Это все. Давайте похлопаем честь именинницы. Скажите, Оля, пожалуйста. Скажите, Оля, вы ощущаете себя повзрослевшей? Да. Что изменилось в вашей жизни за прошедший год? Я стала умнее. Yes. Вы сильно выросли за этот год? На сколько сантиметров? На один, наверное. Здорово. Я думаю, всем телезрителям будет безумно интересно, э, кто все эти люди в нашей студии. Представьте, пожалуйста, своих гостей по очереди. Мелиса, Влада, Дана, Артем, Саша, Настя, Влад, Артем. Тарас, Артем, Вова, Костенко, Это Артур, Мил, э, Настя, София. Уважаемые гости, давайте вспомним, когда и как каждый из нас познакомился с Солей. Ну, я, например, познакомился с ней еще, когда она родилась. Прошу вас. Я познакомилась с Садика. Помню, Давайте дальше микрофон. Микрофончик. Я с Олей познакомилась еще с первого класса. Мы были в разных классах, но я все равно познакомилась со классом. Я познакомилась с Олей в садике. Я познакомилась с ней с садика. Мелиса, Мелиса, а можно спросить, а когда вы познакомились с Олей? Садика. Ясно. Я познакомилась с Олей, когда я пришла к Оле в новую школу, в А-класс. Первый А. Я знаю Олю с садиков. Я познакомился с Олей в третьем классе. Спасибо. Спасибо большое. Я познакомился а с Олей. Оля, скажите, а вы хорошо знаете своих я гостей? Я познакомился с, да. с Олей. Хотите проверить, насколько хорошо они вас знают? Да. А замечательно. Тогда я предлагаю сыграть в игру. Верю, не верю. Я буду задавать вам вопросы про, про нашу именинницу, а вы, уважаемые гости, будете отвечать, верю или не верю. И Оля скажет, угадали вы или нет. Например, я спрашиваю, верите ли вы, что Оля сегодня сегодня исполнится сто лет? Нет, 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 нет. Ну хорошо. Итак, поехали. Верно, что именинница любит собак больше, чем кошек. Оля, прошу правильный ответ. Да. да. Все, ты по а, Верите, что именица мечтает стать а, ветеринаром? Нет. Нет. Не, не, верю. не верю. Нет. Хорошо. А, Оля, а, ой. Вова, а, а кем вы мечтаете стать? А, а, а кем вы мечтаете как стать? Я хочу стать звездой. А, верите, что физкультура любимый школьный предмет именинницы? Нет. хорошо. Я, я прошу передать парень. микрофон вове сзади, который стоит. Передайте, пожалуйста. Спасибо. Передайте микрофон. Что а, это... Верите, что Оля научили. Оля учится на одни двойки. Нет! нет, нет. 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 Верите, что э, Оля рассказывает. Олю разыскивает милиция. Нет. Нет. Да, да, да да, да, да. Нет. Да. Нет. да, да! Оля, правда ли да. это? Да. Нет, да. не правда. Да. Верите, что Оля станет президентом? Да! Нет! Стоп! Стоп! Я не верю, что Оля станет президентом. Ну, я, я тоже не уверен в этом, поэтому не, не буду торопить события. Что? что? Э, Оля, а хотели бы вы стать, кстати, президентом? Нет. И почему? Потому что не хочу. И все. Потому что станет кривой. Да нет, еще... Здорово, теперь, дорогие гости, давайте... э, сочиним сказку про нашу именинницу. О, я, я жила, была, про... да. И каждый по очереди будет продолжать. Плакала, плакала, сильное море пьяных. Здорово. теперь, дорогие гости, давайте сочиним сказку про нашу именинницу. Я Дальше начну, и каждый по очереди будет продолжать. Итак, однажды солнечным днем пошла наша именинница в лес собирать ягоды. И тут вдруг копов. увидела копов. Деву, деву. Плакала, плакала, и целое море плакала то, что ее забрали в тюрьму. Ну, другие варианты. А когда в тюрьму-то забрали, тогда выпустили через пару лет. Ну, потом она опять пошла в лес за грибами только. И ее забрал волк. Спасибо, прошу дальше. И съел ее. <свят> Разъезали. Разъ волку, э, волка, э, пуза, в, и там увидели Олю. Ну, прошу дальше передавай. Олю увидели по частям. Потом разрезали Олю на, на мелкие части и отнесли в банк. Расскажи. Но потом Олю опять соединили и она была девочкой и больше никаким не раз, не, не оставили не оставили маленькие кусочки Оли. Она пошла спать на второй день, она захотела пони. Мама и папа купили ей пони, которую она так хотела. И она с ней играла целый день. Потом пони ей как-то сказала, а давай будем самыми лучшими друзьями и не расстанемся никогда. Ну, Оля ответила. Да, давай. Но когда по, э, пони забрал злой волшебник, э, наша именица расстроилась. Оля, а нормально? Смотри в камеру. А. а. что там было? Интересно. Ну, давай, последнюю часть. А потом место пони... Появились копы и забрали ее в тюрягу. Когда забрали в тюрягу, вас выпустили и дали ей пони. Потом их взяли в рыцарский замок. И так было много рыцарей, которые не хотели сделать кирдыни. Нас передачи будут к концу. И все гости. Давайте дружно поздравим на именинницу. Поздравляем пони!